Вопрос номер 20. Имеют ли право коллекторы приходить домой? Отвечая на этот вопрос, вы должны понимать, кто такой коллектор. Коллектор — это представитель кредитора, который работает с должником по поводу его задолженности. Главная задача коллектора — это уведомление должника о сумме долга. Приходить домой коллекторы не имеют права. Чаще всего они приходят для того, чтобы устрашить должника. Запугать его о том, что они заберут имущество, опишут чужое имущество, ну и так далее. То есть главный приход коллектора в сторону вашего дома — это принести уведомление о сумме долга. То есть, если к вам пришел коллектор домой, можете просто получить от него требования о погашении долга и можете пожелать ему хорошего дня и закрыть дверь. Если к вам приперся коллектор, начинает донимать, звонить в дверь и угрожать о том, что он заберет имущество, срочно звони мне, я объясню, что сделать.